как должен себя правильно, как должен правильно вести себя мэр в отношении с местным советом. Оставлять всегда пространство для маневра. То есть никогда мэр не должен заявлять о том, что он контролирует местный совет и контролирует всех депутатов. Это то, что я вам говорил вначале, ты будешь отвечать за все. Это первое. Второе. Городской совет это всегда, там, сколько, сколько у вас депутатов стоп в этом деле? 90. 90. Это 90 разных мнений, 90 разных людей. Они могут себя повести по-разному. Да? И вы никогда не проконтролируете, что у них будет происходить, что у них какие-то раканы не бегают в голове. Да? Поэтому мэр всегда должен вести себя в отношении местного совета, что якобы это независимый орган, я его не контролирую. То есть всегда оставлять все пространство для маневра. Там, да? Это позволяет, опять же, проводить правильные и популярные решения. да, это принял городской совет, а не я. Там,